Здравствуйте. Мы ведем репортаж из Схаровской средней образовательной школы. Здравствуйте, Ольга Ивановна. Здравствуйте. Мы из, прогла... из программы «Школа Интернешнл» и хотим узнать о вашей школе побольше. Можете нам помочь? Замечательно. Замечательно. Пойдемте тогда. Да? Лучше посмотреть и показать. Пойдемте. А я вам вас провожу. Это мой кабинет, а вот святая святых Чичицкая. Давайте туда заглянем. Сейчас, правда, идет урок. Все учителя и ученики на уроках. А вот, пожалуйста, учителя работают журналами, проверяют тетрадки. Не будем им мешать. Ольга Ивановна, обратите внимание, как чему тяжело. Ну, во-первых, в данном случае меня интересует, почему этот ученик не на уроке. Это первый вопрос. Замечательно. Закончились mm -hmm. уже уроки. Наверное, нужно написать письмо Верховной Раде Украины. Что же это такое? Почему наших школьников так перетруждают? Mm -hmm. Ну, давайте, давайте посмотрим. Давайте посмотрим Кто, кто в партии. Перегрузил, перезагрузил сюда, наверное. Давай. Давай зайдем посмотрим, что mm -hmm. там mm -hmm. у тебя в портфеле. Mm -hmm. Тебе так действительно тяжело? Или ты уже кого-то не mm -hmm. подыгрываешь? Mm -hmm. давай. давай. замечательный боекомплект. Мачок премиум. Пепси. наряд разъедает даже мужонные миски. Дальше. Миски. А где же учебники? Где тетрадки? Где дневник? Да тут же все есть. Главное, чтобы Wi-Fi был. А, вот, планшет. Ну да, конечно. А ну, что я могу ходить? сказать? Современный ученик к школе и к урокам всегда готов. И причем везде готов. Пойдемте, все. Кстати а говоря, чтобы я вот этого в школе не видела. А вот это тоже. Вот это очень опасный в этом плете. Для здоровья. Пойдемте дальше. Пойдемте. Пейсаж, фотографии и поселка, и школьные. Сделать в художественной форме. Очень, думаю, приятно посмотреть нашим гостям, нашим лучшим выпускникам. Это кабинеты. А что кабинеты у нас там А что у нас там? Не поняла. Что случилось? все приказы, все напечатано, все на ней. Наверное, тяжелая у нее работа. Так, ну да, тогда просто улыбнитесь и все, да, Алексей? Просто улыбнитесь. Она всегда в работе, всегда красивая. красивая. И даже если она не уплосит, все, она уже... Расскажи, как прошел день? Ну как, день прошел без особых происшествий там полкласса сбежала за счетом по физике а, Турецкая с Максименко ушли в актовый зал на репутацию на пен... ну, правда не вернулись потом а, а, Амин как прошел полгодки в Алтенге и пытался выяснить Екатерине Сергеевне как сделать мыло дуру в домашних условиях а, там еще нуждена спорила с Юной Викторовной что существуют герои капиталистического труда а, потом Вишнякова потому что и за булочками после второго урока, ну и по-моему, вернулись. Так, к... хватит! Хватит! Родители в школу, немедленно! Mm -hmm. Ну, придёмте, пожалуйста, дальше. Так, ходим мы далее. Самое сейчас по вашему городу и Руси. И, на принципе, вот информативный вестник, где изображены все роскоши. А тут у нас... Тут у нас дискотека.